Всем привет, и сегодня я расскажу про страшный и непонятный GNU Linux и объясню, почему он все-таки лучше в Windows. Также хочу напомнить, что в России Роскомнадзор специально замедляет YouTube, чтобы бороться с оппозиционным контентом, поэтому, чтобы мои видео не лагали, используйте VPN. В описании есть ссылка на лучшие варианты. Сейчас будет небольшая историческая справочка на пару минут, чтобы вы понимали, о чем идет речь. На фоне происходит установка Debian GNU Linux с флешки для большей наглядности. Сразу хочу упомянуть, что сравнение Linux с Windows настолько же упоротое, настолько сравнение iPhone и Android, то есть телефона и операционной системы. Linux — это ядро, а не операционная система. В него не входит никакой графический интерфейс, который якобы что-то копирует. В него не входит никакой пользовательский софт. Не входит всеми ненавистный терминал и так далее. Ядро занимается процессами, аппаратурой и распределением памяти является прослойкой между железом и пользовательскими программами. У Windows тоже ядро тогда есть, называется Windows NT. Операционная система, с которой вы пытаетесь сравнить Windows, называется GNU. Она использует ядро Linux, и на ней основаны все популярные Linux-дистрибутивы, такие как Debian, Ubuntu, Kali, Mint, Manjaro и т.д. Поэтому, если мы имеем в виду GNU и ее дистрибутивы, использующие ядро Linux, нужно говорить именно GNU Linux. Кто-то скажет, что новичкам понятнее говорить OS Linux, но нет, от того, что вы будете произносить на 3 буквы меньше, ваша жизнь проще не станет, а вот новички поймут все извратно и запомнят. Многие почему-то считают, что Linux якобы никто не пользуется. Я, возможно, вас удивлю, но вы сами им пользуетесь, так как Android это Linux. Да-да, опять вспоминаем, что это ядро, а не операционная система. Также на 96% серверов различных сайтов, приложений, облачных хранилищ и т.д., где требуется стабильность и безопасность, стоит именно GNU Linux. А в остальных случаях это Unix-подобные операционные системы. Про Windows сервер можете забыть, им пользуются 1,5 амебы. Еще GNU Linux повсюду используется на всяких нестандартных архитектурах по типу камер, роутеров, телевизоров и другой техники, которая нас окружает. И даже в суперкомпьютерах и так далее. GNU Linux дистрибутивы для ПК это просто разные наборы программ, сравнивать с Windows мы будем сразу все, поскольку каждый дистрибутив предназначен для своих целей и пользователей, а Windows один. Но в основном я буду говорить про Debian, потому что это моя основная ось, соответственно я разбираюсь в ней лучше всего. Версия форточков в моем сравнении 11, а вот Linux и сразу все версии, потому что они свободны и не требуют принудительно обновляться. Начнем с самого главного, а именно со свободного программного обеспечения, потому что именно из свободного ПО вытекают все остальные плюсы GNU Linux. И само ядро Linux и операционная система GNU являются свободным ПО. Это значит, что абсолютно каждый может посмотреть исходный код, выяснить, как что работает, а также копировать и распространять оригинальные или измененные версии абсолютно законно. В этом и заключается свобода. Проприетарное же ПО не имеет открытого исходного кода, и вы не можете выяснить, что творит программа, за которую вы заплатили деньги на вашем, компьютере. И даже если попытаетесь, то нарушите закон. Такое ПО я отношу к вредоносному, потому что Windows и на Mac это раб собственной ОС. Там есть черные ходы для удаленного доступа, принудительные обновления, которые не просто обновляют версии программ, а могут по факту внести любые изменения на компьютере без вашего согласия. Ограничить вас в свободе делать что угодно и над чем угодно. Например, на планшетах с Windows RT была возможность отключить ограничения, установить GNU Linux или другую ОС. Но Microsoft, я цитирую, «исправили ошибку», назвав это защитой. Почти на всех Android-устройствах нужно проходить через специальную процедуру разблокировки загрузчика, чтобы расширить свободу действий над своей же собственностью. Это не просто какие-то теории заговора а-ля корпорации правят миром, рептилоиды и т.д. Это все подтвержденные случаи, и полный список их можно посмотреть по ссылке в описании. Теперь о том, что за свободу дает на практике, если вам этого не хватило. Linux-дистрибутивы это не просто аналог упоротых пиратских сборок с Windows. Различия между дистрибутивами колоссальные. Они могут иметь абсолютно разное предназначение, весить от нескольких сот мегабайт до десятков гигабайт, иметь различную архитектуру системы, предлагать максимально красивую графику, либо же не иметь ее вовсе. При этом все они являются тем же GNU Linux с разным набором программ. Система состоит из загрузчика, который потом загружает ядро, которое в свою очередь запускает систему инициализации, а она уже подгружает все необходимые сервисы, драйвера, библиотеки, запускает экран блокировки. В нем вы можете выбрать рабочее окружение, например, COM, KDE, XFCE, Cinnamon, если они установлены, конечно. И это не просто темы или разные обои.
Рабочее окружение – это полноценная оболочка с своим интерфейсом, оконным менеджером и огромным количеством встроенных программ. И под каждое окружение есть свои темы. Например, в Kali Linux одной командой применяется тема XFCE, которая идеально маскирует систему под Indus. Каждый перечисленный компонент системы можно заменить другим и настроить как это возможно, без всяких ограничений. Не нужны никакие платные лицензии, коды активации, всякие редакции, которые до разной манеры ограничивают свободу пользователя. В Linux твой компьютер полностью принадлежит тебе, ты водитель, а не пассажир. Да, иногда можно сломать систему, но может все-таки не нужно искать в интернете команды, которые удаляют систему и пытаться их выполнить. А я ведь не шучу, если очень сильно постараться, можно и BIOS снести. Только вот в этом будет виноват инструмент, или может все-таки его пользователь. Linux, в частности терминал Bash, это швейцарский нож в мире операционных систем с огромным количеством функций, и при этом и необязательных функций, вспоминаем о полной свободе. И это важный момент. Если вы не хотите пользоваться абсолютно каждой фичей и 10 часов танцевать бубном вокруг системы, пожалуйста, вы можете этого не делать. GNU Linux вообще ничем не хуже в Windows касательно простоты использования, а даже наоборот, гораздо проще и удобнее. При этом есть куча дополнительных возможностей для тех, кому они нужны. И сейчас я это покажу на простом примере. Операционная система строится на программах, которые в нее входят, поэтому сравним, например, установку программ. Чтобы поставить программу на Indus, нужно открыть браузер, с какого-то сомнительного сайта скачать бинарный файл «установщик», у которого, конечно же, не будет открытого исходного кода. То есть ты не можешь быть уверенным, что он будет делать. Потом запустить его, чтобы установить установщика и на каком-то круге этого ада установить программу с 10 версиями, ярлыками World of Tanks и 360 Total Security в подарок. Indus так засирается, что ему постоянно требуется переустановка. В автозагрузке сам по себе берутся непонятно что делающие программы, автозапуск которых вы не настраивали, и половина из них шла от Microsoft, которые вы даже не используете. 30 гигов на диске заняты непонятно чем, и вы не знаете, куда девается место. В фоне постоянно что-то неотключаемое жрет ресурсы. Некоторые файлы нельзя удалить просто потому, что не используются непонятно в какой программе. Постоянно всплывающие окна о покупке платной лицензии при каждом запуске. Антивирус, который вирус только устанавливает. Если что, я сейчас об авасте, это не преувеличение. Почему это происходит? Потому что большинство ПО под Windows это голимая проприетарщина, исходный код которой нельзя просмотреть. Программы непонятно что творят, то есть не свободные, а иногда еще и платное ПО. И поэтому приходится использовать пиратский софт со всеми вытекающими. Хотя само по себе несвободное ПО это тоже malware, то есть вредонос, об этом я уже упоминал. Ну а что там у Linux? Все программы поставляются в пакетах. Их есть несколько видов, и они зависят от пакетного менеджера. Это программа, которая скачивает, устанавливает и обновляет пакеты из репозиториев. То есть официальных серверов разрабов, и количество программ там лежащих позавидует даже Play Market. Например, Debian и все остальное на нем основано, а это Ubuntu, Kali, Mint, и тогда используются .deb пакеты, что не является аналогом .exe, так как exe это исполняемый файл, который будет делать все, что ему вздумается. А пакет это архив самой программы, в которой чаще всего присутствует открытый исходный код, который иногда просматривают, то есть все безопасно и ты точно знаешь, что программа будет делать то, что нужно. Других дистрибутивов, другие пакетные менеджеры, соответственно, другие виды пакетов. Чтобы установить программу в GNU Linux одной командой, можно использовать пакетный менеджер в терминале, который скачает все с официальных репозиториев, то есть серверов дистрибутива. Без нужды лезть в браузер, и главное, без вирусов и хлама, так как все программы в репозиториях официальные от самих разработчиков, проходят несколько этапов проверки. Либо программу можно установить через пару кликов в магазине приложений, которые делают все то же самое, только в графическом интерфейсе. Присутствует почти во всех дистрибутивах. Например, в дистрибутиве Linux Mint терминал вообще никогда не требуется, это самый user-friendly дистрибутив. Также вспоминаем про Android, который использует ядро Linux, у которого тоже есть терминал Bash. Часто вы его используете? То-то же. Если же чего-то в репозиториях нет, то программу можно скачать с сайта разработчика. И тоже без приколов с вирусами и хламом, как у Windows. Почему их не будет, если прогресс раб тот же, что и Windows? Это потому, что установщиков нет, которые у себя в системе производят. А значит, и опции с доп. Установкой всякого хлама тоже не будет. А вирусов не будет, потому что в Linux уязвимости меньше. Подробнее об этом далее. И еще потому, что все программы с официальных сайтов разработчиков, и пиратский софт вообще не требуется, так как все программы бесплатные и свободные. Мне, например, как блогеру и разработчику, который собирает Android-прошивки из исходников, ни разу не требовалось пиратить софт. Тем более не говорю про обычных пользователей. Ну ладно, программы ставить проще, а может быть установка самого Linux более сложная? Нет, среднестатистический образ установщика весит чуть ли не в 2 раза меньше, чем у 11-го Индуса.
но при этом имеет куда более продвинутый функционал. Например, есть полноценный лайв-режим, в котором ты получаешь готовую операционную систему без необходимости установки прямо на своей флешке, чтобы ее протестировать, посмотреть, как она будет работать на данном оборудовании и понять, что Linux лучше. А если ты пользователь Call Windows, ты просто обязан пиратить софт и саму систему, потому что я напомню, что все это платное. И если ты еще можешь позволить себе заниматься незаконной деятельностью, то корпорации нет, им влепят огромный штраф за малейший проступок. Так что если ты думаешь, что купил ноут с Windows DNS и ничего за нее не заплатил, то боюсь тебя огорчить, в цену уже входит лицензия. Еще установка в Linux производится прямо из лайв-окружения через нормальный графический установщик с красивым дизайном, который еще и обновляется постоянно и отличается в разных дистрибутивах. Они, как в Windows, через их древний установщик, который не изменялся чуть ли не с Windows hasta la vista. Да и сразу после установки GNU Linux вы получаете готовую систему, которая была настроена в процессе установки благодаря современным технологиям, конкретно Chroot для тех, кто знает. Так как в разработку установщика для новых версий форточки был вложен квинтиллион евробаксов и 1,5 программера без мотивации, мы получаем необходимость перезагружаться по 10 раз, настраивать систему, обязательно входить в аккаунт недосов, и экран это может занять несколько минут. Что значит это, известно только тапку программера, который это придумал. Ведь исходного кода, как я уже говорил, нет. А скажем, экран в первоначальной настройке, где ты якобы отключаешь слежку, но вот откуда ты знаешь, что это перещелкивание тумблером имеет хоть какой-то смысл? Исходного кода нет. Можно, конечно, дезассемблировать, но пытаться разобраться, как работает система и как-то ее дезассемблировать, это оказывается нарушение закона. Следить за тобой будут, причем 24/7. Да-да, если ты уже пошел писать в комментарии, как же тебе на все это все равно, то подумай еще раз. Этим ты только продвигаешь мое видео, и потом я тебя вычислю по IP и заставлю нести ответственность за нарушение закона. Ну, то есть за пиратство. А также поставлю на твой комп вирус удаленного доступа и буду смотреть на тебя через камеру круглосуточно. Не нравится? Так ты же только что хотел написать, что это тебе по кайфу. Теперь касательно убогости проприетарного ПО. В Windows все так же присутствуют проблемы с драйверами, как бы вы ни пытались это отрицать. Когда я устанавливаю с флешки официальный образ Windows на свой Huawei, он какого-то хрена не видит мой диск. Хотя при этом Debian 11 спокойно его видит и устанавливается. Ну типа, что такого сложного, чтобы реализовать нормальный драйвер для работы с дисками? Какая нафиг разница, что там за файловая система и сколько там разделов? Хоть 9999. В Linux ты спокойно можешь его отформатировать, забить нулями или рандомными данными, создать новую разметку GPT или MBR и так далее. Для абсолютно любого диска. Причем у меня он не такой уж и специфичный, а наоборот, это не какой-то там рандомный SSD, для которого, чтобы, допустим, считать смарт-данные, нужны разные драйвера для разных видов одной и той же модели. У меня ебучий универсальный M2 NVMe и старый Debian 11, который вышел кучу лет назад, спокойно видит мой диск и все файловые системы на нем. Причем в Debian 11 присутствуют только свободные драйверы. То есть можно свободно смотреть и изменять исходный код. А с Windows 11 это новая OS, в которой плюсом есть все проприетарные драйвера, которые обычно требуются для Huawei. Образ установщика который весит в 10, блять, раз больше, чем Debian 11 Net Installer. И при этом не видит диск. Нет никаких адекватных причин, почему это происходит. Это не проблема ноутбука, это не проблема драйверов, ведь они есть и исходный код открыт. Это проблема только в самом Windows. Также, например, я хочу загрузчик на телефоне разблокировать или еще как-то с ним поработать. Мне нужно скачивать и устанавливать гугловские драйвера для фастбута, так называется режим прошивки телефона, а также программы для компьютера. Драйвера от производителя смартфона, еще какие-то USB драйвера, перезагружаться, куда-то рожать саму прогу фастбут. В общем, танцевать бубном и еще раз танцевать бубном, и только потом приступать к работе. В Debian GNU Linux же ты вводишь одну команду для установки проги fastboot и не требуется ручная установка никаких драйверов. У тебя сразу все работает из коробки. Перестаньте отрицать реальность. Проблемы с драйверами есть и никуда они не делись. Это очередной пример, почему свободный софт лучше. Когда у программы открыт исходный код, любой программист может его прочитать, найти ошибки и уязвимости безопасности и исправить их. Просто доработать программу и внести свой вклад. Когда исходный код закрыт, можно лишь в тюрьму сесть. Также программы с открытым исходным кодом постоянно обновляются и улучшаются. Вследствие они куда современнее, чем в Windows или Mac или еще чем-нибудь. Верно, вы просто посмотрите на KDE 6 в NDA в OS. Вот это реально современный дизайн.
Некоторые люди также предпочитают GNOME с простым, красивым и интуитивно понятным интерфейсом. В Linux есть такой вариант обновления системы, называется роллинг. Это когда все программы сразу после выхода текут в репозитории. Возможность обновиться появляется через считанные дни после выхода новых версий у разрабов. Система обновляется постоянно и непрерывно. Нет никаких конкретных релизов а-ля Windows 10, 8 или 11. Иногда этот вариант предоставляется как тестовая ветка репозиториев. Там пакеты находятся перед тем, как попасть в основную стабильную ветку. За счет этого все проги точно протестированы, стабильны и работоспособны, о чем я уже рассказывал. Как раз поговорим о стабильности системы. Довольно заезженная тема, но многие продолжают говорить, что GNU Linux якобы работает нестабильно, и поэтому на него так сложно переходить новичку, но опять же таки это не так. Стоит лишь опять вспомнить про Android, и никто не будет говорить, что он менее функциональный или работает менее стабильно, чем какой-нибудь старый Windows Phone, который провалился из-за своей убогости. Или вспомнить про сервера, которым нужна стабильность и безопасность, 90% на GNU Linux. Также и на десктопе, если вы пользуетесь только браузером и играете в игры в Steam, то никаких проблем у вас не будет. И да, игры, изначально предназначенные под Windows, вполне нормально работают через Steam Play. Причем это официально и без пиратства. Да и не только у вас проблем не будет. У людей, которые занимаются разработкой ПО, будет гораздо больше проблем с Windows. Например, как сделать так, чтобы сервер на этой шедевр ОС не взламывался школьником-недохаскером за 5 наносекунд. Так что все падения системы и проблемы при обновлении на Linux вызваны исключительно кривыми руками, растущими из пользователей, который попытался включить нестабильную ветку обновления или сделал еще что-нибудь неразумное, перед этим не разобравшись в вопросе. Да, есть Linux, с которым из-за роллинг системы после обновления может полностью сломаться система. Но ведь есть и стабильный релиз Debian, просто прямые руки нужны. Большинство дистрибутивов пакеты перед попаданием в официальный релиз проходят несколько стадий тестирования, как я уже несколько раз упоминал. В общем, не буду долго мусолить тему со стабильностью, просто попробуйте Debian GNU Linux, на минуточку самый стабильный дистрибутив из существующих. Вы поймете, что он работает куда лучше, чем синий экран по Windows. Огромный выбор дистрибутивов по разные нужды предоставляет много возможностей, которые недоступны на неповоротливом Windows. Например, если у вас есть старый комп с 2 гигами оперативки и 10 встроенной, последний Windows на нем не заработает ну никак. Зато есть легковесный Arch Linux, с которым без графики вполне себе хватает 200 мегабайт оперативки. И это не какая-то доисторическая система, как MS-DOS, под которой ничего нет. Можно поставить минималистичный оконный менеджер, и будет красивая, современная, а главное легковесная система. Смысл Arch в том, что в нем нет ничего лишнего, нет кучи бесполезных предустановленных программ, как форточки. Если что-то нужно, то установила с репозиториев. Сделать такое в Windows невозможно по определению, Windows это говнокодистая система, в которой все развалится из-за отсутствия одного ненужного компонента. Говнокодистая, потому что это бизнес, а за качеством кода следит лишь 1,5 амебы. В Linux же есть полная свобода выбора, нет никаких строгих минимальных требований, чтобы система соизволила запуститься. Если у вас BIOS, UEFI не поддерживается Secure Boot, сверхновое или ультрадревнее железо, под каждый вариант найдется свое решение. На вкус и цвет товарища нет, поэтому есть Mint для базоскуфов, Red Hat для корпораций, Kali Linux для хакеров-мазафакеров, Arch для программеров и его графические сборки для старых ПК, например, тот же Endeavour. Gentoo, в котором каждая устанавливаемая программа собирается из исходного кода прямо у вас на компьютере. На нем, кстати, основан спасательный диск Kaspersky и Chrome OS. А еще террористы пользуются, ну, чтобы их не вычислили. Есть альтернативные библиотеки по типам USL. Речь идет о реализации стандартной библиотеки C. Почти каждая операционная система написана на C. Я, например, собираю Android-прошивки из исходников. Только Linux сам по себе кроссплатформенный. Есть даже версии под мобильные устройства. Есть еще великий кроссплатформенный GCC, который может собирать код под множество разных архитектур. Вот их полный список. Форточка такое позволить не может, недостаточно гибкая. К Mac это тоже относится, просто посмотрите на цену и на мощность процессора, хотя здесь это скорее не мощность. Как только программеры на нем код пишут и еще умудряются собирать его, боюсь представить. Linux подойдет и геймерам, учитывая, что есть Steam Play, да даже их приставка Steam Deck на Linux работает. А также Wine и его геймерская версия, которые могут запустить вообще любую прогу для Windows. И это не какой-то там эмулятор, а реализация индусских API, то есть все запускается нативно. Есть и фото- и видеоредакторы, тот же DaVinci Resolve, KDE Live, GIMP, Krita и еще что-нибудь. Пожалуйста, не надо называть любые фоторедакторы Photoshop. Это не свободная торговая марка, у вас нет на это права. Linux особенно обходит другие системы в сфере безопасности. На нем куда меньше вирусов, антивирус в принципе не требуется. И это не потому, что система менее популярная.
Вот, например, есть менее популярный iPhone, и под него есть вирус Pegasus, который вообще не требует никаких действий от пользователя, чтобы получить полный удаленный доступ. Все дело кроется в уязвимостях, то есть в слабых местах. Если их много и никто их не исправляет, значит ими можно воспользоваться, чтобы насолить юзера. На них и строятся все вирусы. Чтобы было меньше уязвимости, нужно постоянно их находить и исправлять, проводить аудит. Как ты проведешь аудит, если, запрещено законом пытаться выяснить, как работает проприетарная система? Когда исходный код закрыт или трудночитаем, как, например, Systemd, то уязвимости могут не исправляться десятилетиями. На Linux вам никогда не нужно будет запускать исполняемые файлы, с которых чаще всего лезут вирусы. Ведь, как уже было сказано, все программы поставляются в пакетах и управляются пакетным менеджером. Пиратское ПО сомнительных сайтов вам вообще никогда не понадобится. Я уже не говорю про архитектуру семейства операционных систем GNU Linux. Это монолитная ядро, модульность как ядра, так и самой ОС. Система разграничения прав доступа, Paramore, ну либо же старый SE Linux. Firewall. Почти для всех действий, влияющих на систему, требуется право root. Это все значительно уменьшает вероятность уязвимостям в принципе появиться. А если вспомнить про проприетарный реестр Windows, непонятно зачем нужный, являющийся кладезью уязвимостей. По-моему, тут все очевидно. Единственная причина, по которой вы продолжаете использовать себерственный NOS Windows, это монополизация рынка компьютеров корпорации Microsoft. Я помню случай, когда я эмулировал Windows XP на своем телефоне через эмуляторы Bosch. И знаете, что мне сказал рядом стоящий человек, когда я это увидел? Это у тебя компьютер в телефоне? Windows равно компьютер. Это ну вообще ненормально. Люди думают, что Linux сложный и непонятный просто от незнания. Существуют и другие операционные системы помимо форточков. Даже то, что Windows это операционная система в принципе. А ведь помимо самого GNU Linux есть еще и другие Unix-подобные системы. macOS, FreeBSD, например. Его я сегодня вообще даже не затрагивал. Надеюсь, этим видео я вас хоть немного просветил в различных операционных системах и их устройстве, и вы все-таки задумаетесь о переходе. Попробуйте что-то новое. А именно такую цель я себе и ставил. А на этом все. Ссылки на Debian GNU Linux в описании не будет, потому что это не реклама, а Debian не корпорация. Данное видео публикуется под ютубовской лицензией, но вот текст писал я сам, так что, чтобы там Google не вякал, я объявляю его народным достоянием. Можете использовать этот текст как захотите. За 14 минут видео Debian уже остановился, и в отличие от Windows ему не требуется часовая дополнительная настройка. Он сразу же готов к работе. Кстати, что касается Индуса. Какая у него скорость? Ах да, надо же еще полмесяца пахать в 8-часовую смену, чтобы хотя бы приобрести лицензию за 15 гребаных тысяч. А иначе нарушение закона. Ну что ж, не буду вам мешать, удачной смены на заводе. А вы, мои свободные линуксоиды, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и... I'll be back.